Всем привет, с вами Саша, и это мое новое видео на ютубе. Во-первых, я очень давно не снимала видео, и сейчас я активно хочу возвращаться во всю эту сферу, и поэтому первое видео это будет сборник коротких видеороликов с моим озвучиванием о том, что происходило в моем первом семестре в Корейском университете. Я буду давать различные комментарии, говорить какие-то культурные особенности, которые я для себя приметила и так далее. По поводу видео о поступлении, оно будет уже следующим в этой большой, скажем так, в этом большом плейлисте видео про университет. В целом оно будет следующим, потому что оно тоже будет достаточно объемное, и я обязательно расскажу все тонкости поступления и расскажу, почему выбрала именно университет, в котором я сейчас учусь. В общем, меня зовут Саша, мне 20 лет, я живу в Корее уже почти 3 года. Сейчас я учусь на бакалавриате на факультете медиакоммуникаций в университете Кёнбук в городе Тегу на первом курсе 2-го семестра. И сегодня я вам расскажу о том, как прошел мой первый семестр в этом университете. Надеюсь, вам понравится это видео. И давайте начинать. Как многие знают, либо не знают, в Корее начинается учеба с 1 марта, и учеба у нас началась 4 марта, потому что 1 марта в Корее какой-то праздник, красный день, поэтому обычно 1 марта это так, условность, как у нас 1 сентября. Но перед этим у нас для нашего факультета был ориентейшн, где собрались все новички, познакомиться друг с другом, узнать про наш факультет побольше. На этом мероприятии мы больше знакомились с нашими профессорами, с предметами, которые мы будем слушать, также с различными кружками и вообще какие мероприятия, да, проводятся у нас в университете. После этого ориентейшена у нас был ужин с одним из наших старшекурсников. В дальнейшем я их буду называть сонбэ, что с корейского переводится как кто-то выше тебя по званию. В моем случае это мои старшекурсники, то есть со 2 по 4 курс. С ними у нас было 2 новых студента и 1 сонбэ. Мы вот так ужинали, можно было поближе узнать, какие-то вопросы задать по учебе, по поводу предметов, оценок и так далее. 7 марта, то есть буквально через 3 дня, у нас было мероприятие Кечонг. Это мероприятие, на котором нас уже больше погружают в университетскую жизнь в плане жизни нашего факультета. Нам рассказали план мероприятий, который у нас будет проходить. И одна интересная фишка нашего факультета в моем университете именно, что у нашего факультета медиакоммуникации есть свои доп. Уроки. Я их так называю. Я, честно, не знаю, как это перевести на русский язык, но, в общем, на моем факультете, к сожалению, на предметах, которые мы слушаем с профессорами, нету большой практики именно в плане медиа и коммуникации, то есть мы не учимся снимать, мы не практикуемся никак, да, в съемке, в монтаже, и поэтому студенты этого факультета создали такие кружки, на которых вы можете как раз-таки больше во все это погрузиться. Например, у нас есть 5 таких кружков. Это по съемке документальных фильмов. Я, кстати, хожу именно в документальные фильмы, да. Мне это всегда было интересно, и поэтому я пошла именно в документальные фильмы. Также по съемке развлекательных фильмов, да, то есть всякие комик-шоу, такое все смешное и так далее. 3 это клуб фотографий. 4 это клуб журналистики, они печатают газеты, прям пишут статьи для нашего факультета. И последнее это реклама, то есть для создания рекламных баннеров, рекламных всяких проектов и так далее. На этих кружках мы очень много практикуемся, изучаем что-то новое, ходим, допустим, по всяким выставкам и так далее. Первый культурный момент, о котором я уже затронула тему, это культура, когда ваш сонбэ ведет вас обедать. И эта культура, оказывается, очень развита в Корее, то есть когда вы поступаете в университет, вы можете подойти к любому сонбэ из вашего факультета и попросить его вас накормить. Как бы это странно ни звучало, я ходила всего лишь несколько раз на такие обеды, то есть вас угощают обедом, вы общаетесь со своим старшим, также узнаете что-то интересное, что-то новое. Есть, допустим, и когда вы заканчиваете обедать, обычно перваши покупают кофе, либо десерты, вот, то есть это вот так работает в обе стороны. Это очень интересный опыт, и я вообще не знала, что такое есть, и узнала об этом как раз-таки от девочек своих на первом курсе, когда они резко все начали подбегать к сонбэ и спрашивать, когда у них есть время, чтобы пообедать, и тогда я узнала, оказывается, что есть такая культура, и тоже попробовала, конечно же. Из интересного для иностранных студентов в нашем университете также при поступлении организовывают тур по городу, это называется Тегу-тур, когда собирают всех новых студентов и везут их на различные локации. В моем случае мы ездили на фуникулер, на смотровую площадку именно с горы на Тегу, и также ездили на очень знаменитое место. Там
я не знаю, как это назвать, это парк, там есть речка, и там можно покататься на лодочках, уточках. Здесь я вставлю фотографии. 17 марта, то есть через 2 недели после начала учебы, нам раздали Welcome Kit от университета для иностранных студентов. Думаю, что и в других странах, даже, наверное, у нас дают различные типа welcome киты новоприбывшим студентам. Следующее мероприятие, о котором мы с вами поговорим, просвещение, это посвящение в первокурсники, я буду называть это по-русски так. Это мероприятие было также для первошей нашего факультета, и самое интересное, что мы сами участвовали в создании и в планировании этого мероприятия, так как нас поделили на группы, и мы снимали проекты, так как мы на медиакоммуникации, мы снимали различные видеоролики, все они были связаны в основном с какой-то комедией, построенного вокруг университета, жизнь которой мы познали за 2 недели. Это было очень интересно. Также мы готовили мини-танцевальный номер. Я вставлю здесь отрывки, но, к сожалению, я боюсь, что мои одногруппники будут против того, чтобы я выставляла их лица, поэтому я вставлю только свои отрывки, где буду сниматься только я, чтобы вы, в принципе, поняли, как это все происходит. И вот уже прошел месяц, как прошла учеба, и 1 апреля у нас был пикник. Это тоже мероприятие от нашего факультета. Скажу честно, что мероприятия будут отличаться от факультета к факультету, то есть наш факультет в этом плане достаточно разнообразен, и у нас очень много разных всяких мероприятий проводится. Это было очень интересно. Просто был пикник, в то время цвела сакура, было очень красиво, и мы устроили пикник, поужинали, очень хорошо провели время с одногруппниками и со старшими, было весело. Еще в 1 семестре я успела своих родителей и своего молодого человека свозить в свой университет, так как я живу недалеко, то есть ехать буквально минут 40 от Кёнджу до Тегу. Мы съездили, я им показала, сделала тур по моему кампусу, показала, где, что, как проводится. Мы сфоткались с сакурой, это было очень интересно. Вот, я очень рада, что они смогли посмотреть мой университет. Следующее мероприятие — это спортивные соревнования, они проводились у нас 5 апреля. Это были спортивные соревнования нашего, не всего университета, а именно нашего подразделения социальных наук. То есть в это подразделение входит где-то 7 или 8 факультетов, включая мой. И были спортивные соревнования, в которых я сама не участвовала, но так как я посещаю в моем факультете кружок по танцам, мы там выступали. Второй момент, о котором я хочу рассказать, это то, что в Корее в университетах во время промежуточных и итоговых экзаменов вам дают, чтобы поддержать студентов, сам университет и также отдельно наш факультет раздавал еду в качестве поддержки для подготовки к экзаменам, так как это было прям перед самими экзаменами, где-то за пару дней, нам раздавали еду. Это было очень вкусно и бесплатно. Вот, мы очень вкусно поели. То есть это культура, когда перед экзаменами наш факультет раздает еду. Наш факультет, также наше отделение, для всего отделения нашего тоже раздает еду какое-то определенное количество, то есть там ограничено все. И также сам университет тоже организовывает такие штучки для всех студентов. На итоговых экзаменах раздавали бургеры, но я тогда не ходила, потому что у меня в тот день не было никаких занятий, и я просто не приезжала в университет. Но это тоже вторая уже особенность корейской культуры. Последнего, самое интересное, что было у нас в прошлом семестре, это, конечно же, фестиваль. Думаю, многие, кто вообще интересуется корейским университетом, видели различные видеоролики о том, как здесь проводятся фестивали, какие звезды приезжают, различные айдолы, различные знаменитости, но чаще всего это именно в Сеуле крутится. К нам тоже приезжали какие-то звезды, к сожалению, я многих не знала, но я обязательно, конечно же, сходила на один из дней нашего фестиваля. Это было очень интересно, то есть там был концерт, помимо этого на территории всего кампуса стояли различные фудтреки, то есть фургончики с едой. Также можно было даже пить на территории кампуса, да, алкоголь распивать, много кушать и так далее. Даже стояла фотобудка, которая делала фотографии именно под наш фестиваль. Было различных много палаток, ярмарки, различные конкурсы, различные ивенты, много чего раздавали. И это было очень интересно, и была такая прям праздничная атмосфера, плюс погода тогда была уже очень хорошая, было очень тепло, но при этом еще не жарко. И это все происходило как раз-таки за 2 или за 3 недели до итоговых экзаменов, и это было очень интересно. В общем, я хочу для себя это оставить как очень хорошее напоминание и воспоминание о моем первом семестре в университете. Надеюсь, вам понравилось это видео. Встретимся с вами уже очень скоро, и всем пока-пока.